Хей, йоу, меня зовут Таник Плей, и сегодня мы с вами будем смотреть клип «Костер», Нэнси и Клава Кока. Так, что-то у меня... Вот, все. Вот. Я его, скажу сразу, ни разу не смотрел, но лайк я уже поставил. Вот, и давайте. Только костер и тишина, руки мои греют тебя. Все разбрелись по парам домой. Не уходи, останься со мной. Я расскажу, о чем сердце стучит. Ну, качество уже радует. Пьяный пацан, он ведь неисправим. У многих людей любовь взята в кредит. Кстати, скоро у меня будет сериал по Майнкрафту, да. Вот карта уже в процессе, и моды, я надеюсь, тоже. Почему-то у меня Майнкрафт постоянно вылетает, когда я на сервера захожу. Вот, я хочу сегодня на свой сервер мод протестить зайти, и, можно сказать, зависло у меня все. Вот, и, в общем-то, скоро будет сериал, ждите. Ссылка на мою съемочную команду на их каналы будет в описании. Там будет больше людей, ну, те, у кого есть каналы, так сказать. Так вот. Моя без тебя, ой, как болит. Только костер и тишина, руки мои греют тебя. Все разбрелись по парам домой. Не уходи, останься со мной. Я расскажу, о чем сердце стучит. Пьяный пацан, он ведь неисправим. У многих людей любовь взята в кредит, а моя без тебя, ой, как болит. Ой, как болит, ой, ноет как. Я из кожи вон, но все тебе не так. Да по ниточке, помаленечку добиваюсь тебя, как птица семечка. Ты на светофоре, а я просто прохожий. Видимо, люди в поиске себе похожих. Разглядел тебя среди тысячи костров. Ну и наломали дров. Только костер и тишина, руки мои греют тебя. Все разбрелись по парам домой. Не уходи, останься со мной. Я расскажу, о чем сердце стучит. Пьяный пацан, он ведь неисправим. У многих людей любовь взята в кредит, а моя без тебя, ой, как болит. Моя нетрезвая сердце вроде бы стало биться, но что-то не хватает, чтобы в тебя влюбиться. Мы ищем счастье где-то, хотя оно так близко. С влюбленным взглядом с тобой рядом допивают виски. Скажи, что чувствуешь, я так хочу тебя сделать счастливым. Ты не пытаешься быть кем-то и говорить красиво. А хочешь помолчи, а хочешь потанцуем. Зачем мы развели костер, который вновь задуем? И тишина, руки мои греют тебя. Все разбрелись по парам домой. Не уходи, останься. Я расскажу, о чем сердце стучит. Пьяный пацан, он ведь неисправим. У многих людей любовь взята в кредит, а моя без тебя, ой, как болит. Ой-ой-ой-ой-ой. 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 А моя без тебя, ой, как болит. Ой-ой-ой-ой-ой. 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 А моя без тебя, ой, как болит. Клип просто обалденный. В принципе, графика дает о себе знать. Вообще, клип получился обалденный. В общем-то, мне понравилось. Вот, и... Да, ага. В общем, смотри, переходите на этот клип. Вот, набирайте просто «Костер Клава Кока». И я просто его в рекомендациях видел. И вот. Всего лишь 81 тысяча лайков. Давайте добьем 100 тысяч лайков. По крайней мере, постараемся. Вот. И, в общем-то,
Вот такая вот у меня реакция, да, вообще обалденно все, мне нравится, в принципе. Ну, так, всем спасибо за просмотр, всем удачи, всем пока. С вами был Даник Плей. До новых встреч. Ссылка на съемочную команду в описании.